Этот холодильник, вот он, еще раз показываю. Вот он, холодильник здесь. Это, чтобы вы знали, наш собачий дом. Это, Таня, смотрите, вот это, видите, это как бы плечо считается и горлышко, да, вот вместе, видите, вот такой. Вот это все, вот это все. Вот все здесь. Вот, я вам говорю, есть как честно. Вот булгур. Я даю и макароны тоже. Но макароны у нас, я как и говорил, в неделю 1, максимум 2 раза. Вот. Вот у нас булгур. Вот у нас мясо. Вот, смотрите. И мясо есть у нас. Я покупаю за 3 маната. Пусть знают, что наши собаки, как говорят, голодные. Где? Просто сейчас мы оставили остывать. Видите, да, какой пар? Открыл сейчас все, чтобы они не... Вот, видите, там у нас стройка идет. Мы это закрыли вынужденно. Я сказал, мастера меня даже просят, иногда бывают такие моменты, что надо закрывать. А так вот, они везде гуляют и... Вот. И наши мастера обожают этих собак, кстати. Играются с ними даже.